Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную и теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет цыпочка на такую тему. Мужчина, что хочет вам сказать прямо здесь и прямо сейчас? Его желания, его мысли, его несказанные, недосказанные слова. О чем он хочет вам сказать? Загадайте на него, пожалуйста, на себя загадайте. Мужчину прям по имени назовите и попросите сказать то, о чем он желает. То, что у него в голове и в сердце к вам. О чем он желает сказать. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ничего себе. Мои хорошие, это общая ссылка. Пожалуйста, чужое не берите, но свое не пропускайте. Смотрите, здесь и альфа, и омега выходят, как первая и последняя буква. На вас выходит первая и на какую-то другую женщину, либо на какую-то ситуацию. Но мне почему-то кажется, что это другая женщина. Выходит последняя буква, то есть окончание. Здесь треугольник. Треугольник, причем треугольник может быть вы, он и соперница, либо вы, он и, допустим, родственница. Да? Либо может быть там работа, допустим, тоже может быть как часть треугольника. Но мне почему-то кажется, что там другая женщина. Как ни крути. Значит, на вас первая буква альфа, а на нее идет омега. То есть он разворачивается к вам, а с той другой женщиной он не просто прощается, он обрубает все связи. Он выбирает вас. Он хочет вам сказать, что выбрал вас, выбирает вас. И только вы его любовь, его счастье, его будущее. Он это понял, до него это дошло, и выбор свой он уже сделал. Уже сделал. Может быть, он вам об этом уже сказал, а вы, например, там, не поверили, либо усомнились в нем. Ему хочется вам это доказать, ему хочется говорить это вам постоянно, бесконечно, пока вы и не поверите, и не убедитесь в его словах, в его искренних словах. Он выбирает вас, он хочет только лишь вас, только с вами хочет быть, только вас одну любить, холить, лелеять, баловать, называть своей, и так, чтобы вы его называли своим. Да, с той другой женщиной, во-первых, и спиной отвернулся, и обрубил ее. Корни в другую сторону у нее смотрят. Его дороги ведут, вернее, его вправо, а ее дороги ведут ее влево. Чем бы она его там ни держала, как бы она его там не шантажировала, не уговаривала, не магичила, не химичила, все равно он тянется к вам. Он выбирает вас. Только лишь вас. Если вы, женщина, не свободная, да, смотрите на мужчину, который вам нравится, либо с кем у вас роман, помимо там, вашего мужа, то мужчина говорит: я свою жизнь ради тебя поменяю, я откажусь от своей жизни ради жизни вместе с тобой. Поверь мне, я только твой. Ради тебя я все оставлю, брошу, чтобы быть у твоих ног
и любить тебя, исполнять все твои желания и мечты. Но мужчина здесь явно в ударе, такая, знаете, энергетика любви и тоски по вам, как нужда. Он очень сильно нуждается в вас, в том, чтобы вы ему верили, чтобы вы его услышали, чтобы вы ответили на его эту нужду, на его мольбу, на его это обращение к вам. Мужчина в моменте очень сильно переживает, он как в раздрае даже в каком-то находится. Для себя он все определил, вот непонятно, как до вас достучаться, как вам доказать, что он не играет, что он искренний, что только вы ему нужны, только вас он желает, только с вами он видит свое будущее. Может быть, это не первый раз, когда он вам говорит, а по факту не делает. Может быть, в принципе, вы его там, не знаю, заблокировали, вы с ним не общаетесь, там, обиделись на него. Но у него очень сильная нужда и тоска по вам, нуждается в вас. Знаете, как он говорит, что вы его жизнь, вы его сила, вы его энергия, вы его желание, вы его дыхание. Без вас он как будто бы задыхается. Знаете, как вот рыбка, которую выбросили на берег, абсолютно беспомощная и задыхается. Кстати, у кого-то отыграется, что в моменте, вот сейчас, он рассматривает фотографию вашу, либо фотографию, где вы вместе, и прям так сильно ностальгирует, как пытается взглядом просверлить эту фотографию. Очень сильный эмпатический ток чувствуется от мужчины в вашу сторону. Если вы вот просто зашли на YouTube и спонтанно, рандомно попали на это видео, это его эмпатия вас сюда привела. Понимаете, настолько хочется ему вам об этом сказать. Еще он говорит, что он прощения хочет попросить. Прощения. Говорит, я себя там вел как-то не так, вел как старый лис. Не знаю, почему старый лис, но вот он, видите, прорисовался. Говорит, я 1000 раз раскаиваюсь, я 1000 раз был неправ, и да, нет мне прощения, но я исправлюсь. Вот дай мне шанс тебе это показать, то, что я исправляюсь, то, что я раскаиваюсь. Если он где-то вас обманул, либо где-то как-то, не очень хорошо с вами поступил, девочки, ему, во-первых, это уже все аукнулось, уже его за это наказали. И плюс совесть, которая его и душит, и мучит. Сам себя ненавидит за то, что он вам какую-то неправду сказал, либо как-то не так с вами поступил. Да, смотрите, какой мужчина исправляется, молодец. Просто молодец. Еще он говорит о том, что он был эгоистом, и сейчас ему безумно больно от того, что он так себя повел, либо так поступал. Но в моменте он просто вот на вас молится. Говорит, что жизни ему нет без вас. Что жизнь ему не нужна без вас. Вот. Он говорит, я не знаю, зачем мне жить. Для чего мне жить, если ты, например, не простишь. Либо если ты мне не поверишь. Если ты мне не ответишь взаимностью. У него такие мысли страшные в голове иногда приходят. Ну да, это любовь. Это любовь. Любовь, кстати, очень сильная. Так, а еще он вам тут обещает целый рок изобилия. Смотрите, рок изобилия. Говорит, я буду стараться, я не буду там спать, я не буду есть. Я там 24/7 буду вкалывать, лишь бы ты ощущала себя в изобилии, чтобы жизнь твоя была изобильная. Что-то такое серьезное он для вас, то ли сделать хочет, то ли приобрести. Знаете, вплоть до того, что, я не знаю, там квартиру, машину купить, там ипотеку взять. Вот такой поступок, понимаете, очень дорогостоящий. Там, где действительно там последнее нужно отдать, там из трусишек выпрыгнуть, да, лишь бы расплатиться. И он говорит, я это сделаю, я тебе это обещаю.
Ты будешь в изобилии, ты ни в чем нуждаться не будешь. Ради тебя вот и в огонь, и в воду, лишь бы ты улыбалась, лишь бы ты была счастливой, веселой, и лишь бы ты позволила мне это для тебя делать. Такие мысли. Клятвы даже он дает. Я клянусь, что подарю тебе эту изобильность. Молодец. Так, девчонки, еще у кого-то мужчина говорит о скором каком-то приходе, приезде, возвращении даже, да, возвращении. Ну, как дождись меня, либо я уже еду, я уже в пути, либо я обязательно приеду. Мужчина как клятву тоже дает, да, что вот я еду, я приеду, я прибуду. Откуда-то он едет, откуда-то. Очень непростой там путь у него. Он про это вам не может рассказать, там, подробностей каких-то, но тем не менее он клянется, что он любой ценой приедет, доедет, прибудет. Ну вот просит, чтобы вы его дождались. А еще он говорит про какую-то женщину, которой нельзя верить. Он говорит, что у нее черный язык и черное сердце, что она обманывает, что она обманщица, что у нее какой-то злой умысел, чтобы вы какой-то женщине не верили, что все ее слова, они как отрава, да, пропитанные ядом, как будто бы эта женщина будет специально что-то говорить, чтобы вы ему не верили, не доверяли, чтобы вы с ним расстались, как рассорить, что ли, хочет. Он говорит, не верь этой женщине, она врет, она лукавая, она токсичная, вот не верь ей. Спроси у меня, но не верь ей. Может быть, какая-то женщина угрожала, допустим, что я там тебя скомпрометирую, я про тебя там гадости расскажу. И вот он просит вас, чтобы вы этой женщине не верили, что лучше спроси у меня, да, я смогу тебе сказать и доказать, что я прав, а не та женщина. Женщина говорит, плохая женщина, не верь ей. Так, и еще куда-то вы собрались ехать. Может быть, вы ему сказали, что вы куда-то будете ехать. Ну, либо пригрозили, что я вот возьму, уеду. Он очень сильно боится, что вы уедете. Просит, чтобы вы без него не ехали. Либо не ехали, пока он не приедет, да, что он что-то должен вам сказать. Он просит, чтобы вы куда-то не ехали без него, либо не поговорив с ним. Какая-то там дорога, что-то нехорошее в той дороге. Может быть, он что-то знает. Может быть, он, не знаю, чем-то помочь вам хочет. Просит, чтобы вы туда не ехали. Куда вы там собрались, чтобы вы пока не ехали, с ним поговорили, его дождались. Так, еще показывают мужчину как быка, у которого рога вот как-то в другую сторону вывернуты, в сторону людей, да, вот как колет рогами. Он говорит о своем характере, о своем каком-то бешенстве внутреннем, не знаю, агрессии, что ли. Обещает, клянется, что он над собой уже начал работать, уже он работает над этой проблемой. Может быть, он колкий на слова, может быть, он агрессивный иногда бывает. Может быть, кстати, по таким быкам еще и пьянство показывает, там, ну, выпивает человек, да, причем, когда начинает пить, уже все, там, берега путает и уходит в запой просто, вот как не в себя пьет. И, смотрите, он четко говорит, я уже над этим работаю, Может быть, он пошел к психологу, может, пошел, там, не знаю, кодироваться, зашиваться, что они там обычно делают. Говорит, я уже над этим работаю. Я подпилю эти рога. Я не буду больше таким. То есть, да, как клянется, что я поменяюсь. Может быть, кстати, он вас обидел недавно, вот в таком состоянии разъяренного быка был, да, и вас обидел. И вот он говорит, все, я знаю, я понимаю, я признаю, я над этим уже работаю, уже он что-то делает. Может быть, с кем-то уже проконсультировался, поговорил, либо там записался на эту кодировку, да, что-то он уже делает. Просит поверить и, ну, простить скорее, да, дать шанс доказать, что он меняется. Здесь вообще мужчина такой, знаете, прям извиняется, как что-то понял, как дошло наконец-таки. Вот, я поняла.
Он почувствовал, что он вас теряет. Вот, почувствовал, что вас теряет, и почва ушла из-под ног, земля задрожала, и солнце померкло. Вот, холодно стало, не по себе, зябко, холодно. Озноб пробрал этого мужчину. Как, знаете, жареным запахло, и вот очень сильно испугался. Смотрите, и тут он вас выбирает, и тут он признает, что он был неправ, хитрый, подлый обманщик. Тут он вам обещает изобильность, тут он говорит: я вылечусь, я стану другим, я там пить не буду, агрессивить не буду, дай мне шанс, дождись. Но вот явно почувствовал, что он вас теряет, и просит, опять же, не ехать, куда-то не ехать, может быть, даже не уходи, да, не просто не едь, а не уходи, не поговорив со мной, да, выслушай меня, дай мне возможность все объяснить, поклясться, да, в том, что я все понял, я меняюсь. Девчонки, понятно, что вы разные, но вот вижу, что между вами что-то произошло, какой-то разговор был, либо какая-то ваша реакция, которая не на шутку испугала этого мужчины. И теперь он просто как угорелый бегает, пытается к вам ключик подобрать. И он в таком состоянии, что он готов, я не знаю, пообещать все на свете. С неба звездочку достать. Но это не пустые слова, это не пустые обещания. Чувствует, что теряет, чувствует, что вы от него уходите, отдаляетесь, либо он уже как переполнил вот эту чашу вашего терпения и действительно как на грани находится, да, на волосиночке находится. И вот это понимание, что вы не шутите, что вы можете вот раз и навсегда его отсечь от себя, творить чудеса. Но в прямом смысле слова творить чудеса. Здесь мужчина не просто обещает, он действительно это будет делать, если вы ему это позволите. Да, в момент, когда он вас теряет, он наконец-таки понимает, кто вы есть в его жизни. И как ему будет плохо, если вдруг вы его навсегда от себя отстраните. Но любит. Здесь мужчина 100% любит. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.